медитировать на Шрилу Прабхупаду, на его милость, на его особое участие в нашей духовной жизни. Вот, и сегодня у нас киртан, воспевание святых имен. Это главное, да, одна из главных, да, то есть, метод распространения любви к Богу, то есть Господь читание. Принес в этот мир дерево любви, состоящее из преданных, и на этом дереве вырастают плоды. Эти плоды есть не что иное, как эти плоды любви к Богу. Они находятся в Махамантре, через Махамантру распространяются. Вот поэтому, воспевая Святое Имя, мы можем соприкоснуться с этим. И, конечно, все это происходит по милости Шрилы Прабхупады и Панчататтвы. Вот давайте с искренностью постараемся сейчас прославить Господа и споем этот киртан для их удовлетворения. Вот, и, возможно, да, мы сможем почувствовать настоящее соприкосновение со Святым Именем. Харе Кришна. Харе Кришна. Намао Вишну Падая Кришна Пристая Бхутале Шримаде Бхакти Веданта Свами Митинамине Saraswati Deve Gauravani Rasariye Nirvishesha Sunyavadi Pasyatya Desatarine Namaste Saraswati
Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare
Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, oh Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, oh Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, oh Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna
Hare Krishna. Hare Krishna.